Сейчас двигатель до рабочей температуры еще не дошел, но могу продемонстрировать, что стук при повышении оборотов до 2000 становится тише. После 2000 его практически не слышно. При сбросе с 2000 до 750 слышен характерный звук дизельного двигателя. Вот тоже интересный звук. То есть, как вы заметили, после 2000 стука нет под нагрузкой. Сейчас двигатель прогреется и стук по звуку уменьшится. Еще раз попробуем. То есть сейчас уже практически не слышно стука. Поднимаем до 2000. Вот так двигатель работает почти на рабочей температуре.